верите? Боже, Стой! боже мой, верите? Верите? Стой! Пожалуйста, Не убегай! пожалуйста, верите. Нет, Лев! ёшкин кот. Верите? Почему у тебя нет лица? Я вернулся за тобой. Я мог уйти дальше, но я не сделал этого. Ты вернулся ради меня? Да. Секунду. Надо все исправить. Так. И все. Вроде бы все кончено. Я не буду больше это терпеть. Я позову своего друга Верти. Останься тут. Ладно, пойдем, Лев. Пойдем, let's go! Ну вот. И это все, что ты боишься? Он превратился в двухметровое существо, которое пыталось меня разорвать. Шутишь? Привет, я Берти, твой друг-помощник. Спрашивай, что угодно, я все знаю. Хорошо, Берти, сколько будет 700 плюс 50? 750. Правильно. Мне он даже нравится, чувак. Что в нем плохого? Ты не понимаешь. Я все понимаю. Слишком ты смешной. Йоу, чувак, у меня не хватает идей для видео. Что мне подскажешь, Лев? Твои видео очень классные. Хоть у тебя и 2 подписчика, но это все равно классно. Один из этих подписчиков это я. Классное видео про Чернобыль было. Ты ему рассказывал, что я снимаю видео? А то, что у меня есть канал. Я об этом тебе пытался сейчас только что сказать. Ладно, я попытаюсь что-нибудь найти. Пока что попробую его задержать на время. Мне надо идти. Куда он пошел? Он пошел на исследование мира. Все такое. Конечно, у нас же не один биом всегда. Но это ж, конечно, это правда, потому что один биом не может быть. Хотя мы вообще в Чикенгане, он пошел исследовать, искать чекинов. Понятно. Пусть радуется. Мне что-то не нравится. Ладно. Надо построить 2-й этаж. Верите? Можешь мне с 2-м этажом? Хотя... Можешь? Могу. Так, ладно, пойдем, Верти. Будешь смотреть, как я сделал 2-й этаж. Будут камеры и все такое. В Чикенгане есть камеры.
Так это же делаю окна. Это просто не знаю что. Верить. Что с тобой? Все со мной хорошо. Шо? Ну ладно, это... Я знаю, что происходит. Пожалуйста, не повторяй это второй раз. Это не хочешь, чтобы это повторилось дважды. Что? Тут будешь жить лев. Тут будет жить лев. Если что, знает он. Тут поставлю камеру. Буду следить. Я буду следить за львом. Если что-то случится, я это уже буду знать. Так вот ставим камеру. И вот сюда вот поставлю, если что-то случится. Я знаю все. Так все плохо и не понимаю. Вот. Интересно все. Верите? Включим эту музыку. Мне она даже понравилась. Хорошо. Ладно, вырежем. Больше слушать. Хорошо. Ладно, верите. Как думаешь, что мне поесть? Вчера ты ел бургер. Может быть, что-то полезное. Например, омлета. Чего? Я и вправду вчера ел бургер. Как это работает? Блин. Так. Это пока что тут посиди. Я не знаю, что поделаю. Что-то классное. Пойду. Куда он пошел?
Наконец-то пришел лев. Это слишком плохо. Мы вернулись. Хорошо. Ну, смотрит так. Мне кажется, он что-то подозревает. Мне тоже. Ну, он не может знать даже то, что мы делаем какой-то план. Ладно, я пошел, наверное, и... Лев пойдет, ведь мы останемся вдвоем. Хорошо. Это будет его последний ход куда-то. Почему ты так думаешь? Он же малюк, он любит поисследовать. Ладно. Пойдем в дом. Хопа. Тут посиди. Я выйду на второй этаж. Господи, что мне делать? Он подозревает все. Это очень плохо. Черт, к черту все. Надо что-то делать с этим. Верите, я пришел. Хорошо. Ну ладно, я не знаю, что делать. Поделай что-нибудь хорошее. Пока еще будешь такой. А это ты к чему? Так к тому. Лев, нашел. Ну, что нашел? Ничего подобного. Просто нашел крутые места. Город. Хорошо. Радуйся, пока можешь. Кстати, Лев, я для тебя второй этаж сделал. Хорошо, я пойду тогда на него. Ладно. Верьте. Я не знаю, что делать. Не знаешь. Ну, ночь наступила. Давай спать, Верить. Хорошо. И что же мне делать? Я не понимаю. Привет, Лёва. Кто это сказал? Нет! Доброе утро, Верить. Как у тебя дела? Хорошо. Что-то я Лёву не слышу. Я не знаю. Нет. Как? Не может быть. Нет, Лев. Нет.
За что, Лев? Ты... Нет. Пожалуйста. Будь это... Это не сон. Это капец. Не-не-не. Это не может быть. Вот так вот. Я ненавижу верить. За что? Это просто пипец. Убил его. Лев. Теперь мы вдвоем. Опять мы вдвоем. Я пошел искать жителей. Их все равно там нет. Мне все равно. Никого. Только труп. Пожалуйста, кто-нибудь, будьте тут. Вот там Гоня. Он съел тело. Он кровь как-то убрал. Не может это быть так. Это конец. Как так? И что мне делать? Может быть, под кроватью что-то будет? Книга? И что в ней? Ладно, почитаю. Как ты понимаешь, Лев, это есть записка для тебя, если что-то произойдет. Мод старее, чем сама игра. Я не знаю, как это работает, но мне кажется, что это файл, который не может убить тебя в реальной жизни. Если ты умрешь в этом мире с этим модом, ты убьешь и себя в реальной жизни. Знай, если что, его это невозможно прекратить. Ему надо просто попросить остановиться.